Врачи предпочитают об этом не говорить. Но приступы кашля, бронхита можно справиться и без лекарств. Всего 3 простых ингредиента. Начнем с чеснока. Пропустите через пресс 6 зубчиков чеснока. Он борется с бронхитом благодаря своим антимикробным и противовоспалительным свойствам, которые снижают воспаление и улучшают кашель. Залейте 200 мл воды в кастрюлю и доведите до кипения. Добавьте чеснок. Накройте крышкой. Уменьшите огонь и варите 5 минут. Поставьте кастрюлю на стол. Сядьте удобно. Накройтесь полотенцем. Затем откройте крышку и добавьте чайную ложку соды. Ингаляция готова. Дышите. 3 вдоха носом, медленный выдох ртом, затем наоборот. Вдыхайте пар. Пока он теплый, укутайтесь и ложитесь. Повторяйте дважды в день, утром и вечером. Бронхит будет побежден за неделю. Не забудьте оставить комментарии и подписаться на канал.